В обычные рамки не лез. Но с тех пор, как считаю спокойным, охромили меня и согнули к пьедесталу, прибив Ахиллес. Не стряхнуть мне гранитного мяса и не вытащить из постамента Ахиллесову эту пяту, и железные ребра каркаса мертво схвачены слоем цемента, только судороги по хребту. Я хвалился косою сожжению, нате смерти. Я не знал, что подвергнусь сужению после смерти, но в привычные рамки я всажен. Наспор вбили, а косую неровную сажень распрямили. И с меня, когда взял я да умер, живо маску посмертную сняли расторопные члены семьи. И не знаю, кто их надоумил, только с гипса вчистую стесали азиатские скулы мои. Мне такое не мнилось, не снилось, и считал я, что мне не грозило оказаться всех мертвых мертвей, но поверхность на слепке лоснилась, и могильную скукой сквозила из беззубой улыбки моей. Я при жизни не клал тем, кто хищный, в пасти палец. Подойти ко мне с меркой обычной опасались. Но по снятии маски посмертной тут же в ванной гробовщик подошел ко мне с меркой деревянной. А потом, по прошествии года, как венец моего исправления, крепко сбитый литой монумент, при огромном скоплении народа открывали под бодрое пение. Под мое с намагниченных лент тишина надо мной раскололась. Из динамиков хлынули звуки, с крыш ударил направленный свет. Мой отчаянием сорванный голос современные средства науки превратили в приятный фальцет. Я немел. В покрывало упрятан, все там будем. Я орал в то же время кастратом в уши людям. Саван сдернули, как я обужен нате смерти. Неужели такой я вам нужен после смерти? Командоры шаги злые гулки, я решил, как во времени оном не пройтись ли по плитам звеня. И шарахнулись толпы в проулке, когда вырвал я ногу со стоном, и осыпались камни с меня. Накренился я гол, безобразен. Но и падая, вылез из кожи, дотянулся железной клюкой, и когда уже грохнулся наземь из разодранных рупоров, все же прохрипел я. Похоже, живой. И падение меня не согнуло, не сломало. Но торчат мои острые скулы из металла. Не сумел я, как было угодно, шито-крыто. Я напротив ушел всенародно из гранита.